Мамочки, вы меня сейчас поймете. Ребенок позавтракал и оставил после себя сюрприз. За день таких сюрпризов не счесть. То завтрак, то обед, то ужин, еще и перекусы по всей квартире. Как хорошо, что у меня есть вертикальный беспроводной моющий пылесос от House Up, который быстро убирает все загрязнения. Не нужно разматывать кучу проводов, бегать по дому, искать розетку, куда это воткнуть. Просто достаточно взять пылесос, пройтись пару раз по полу и все. Меня не напрягает делать это по несколько раз в день, потому что пылесос очень легкий и маневренный. Убираться с ним одно удовольствие. И это точно нужно каждой мамочке в декрете, чтобы ее нервы не страдали.